Так, всем привет! Сегодня у нас на ремонт поступила Тайга 500. Древняя старушка годов 2000-х, начала 2000-х. Поскольку этот аппарат у нас с джойстиком коробки еще. Таких коробок уже проблематично запчасти найти, но они тем не менее еще ездят, эти снегоходы. Вот, но не суть. Приехала она с симптомами. Кстати, какой спидометр прикольный. Наверное, на ней стрелку положили, а она сказала до свидания. Вот. А потом не бита, не крашена, 2000 пробега. В общем, приехала она, отвозили ее куда-то на ремонт. Поремонтировали мотор. Первоначально было, что мотор застучал. Отвезли ее на ремонт. Человек там вскрыл этот мотор, сделал ремонт коленчатого вала. Заменил один цилиндр с одним поршнем. Может, два поршня. Ну, суть не понял. Точно, что один цилиндр поменяли, не оба. Вот. И собрали, но нифига она не работает. Как бы в данный момент пригнали сейчас, попросили ее сделать, наладить, до конца доделать. Вот. Ну и сейчас у нас проблема заключается в следующем. Вот запускаем ее, она работает на одном цилиндре. Обогатителем добавляешь порцию топлива, как бы вроде второй цилиндр как бы подхватывает, начинает работать. Но в то же время все равно это происходит не в полную меру. Вот сейчас запущу, продемонстрирую. Ну и, короче, вот так вот. На курок реагирует очень тяжело. Ехать, говорит, на ней вообще невозможно. Так что будем сейчас разбираться, выяснять, смотреть, что тут наделано. Выкручиваем свечи, дабы проверить компрессию для начала. Ну и свечки. Одна сухая практически, а вторая прям течет. Так, меряем компрессию, правый цилиндр. Дроссельную заслонку вынул, чтобы газ не нажимать, как бы снимать и проверять не совсем удобно. Зажигание выключаем, кнопку. Ну что. Восемь. Ну, с небольшим. 8,5. Левый цилиндр. Ну, 9. Чуть-чуть побольше. Ставим новые свечки. Попробуем, проверим работу на новых свечках. Свечи А17 ДВР. Сейчас проверим. Ну, свечки новые поставлены. Сейчас будем пробовать. Что-то тут... Вообще стартер перестал зацепление заходить. Ладно, будем разбираться со стартером. Ну вот стартер у нас. Должен вот этот эксцентрик выталкивать, и кулачок должен выходить, а он что-то тут закусан и что-то перестал выходить. Ну, начнем с ремонта стартера. Мне этот снегоход уже нравится. Все, стартер спасен. Работает как надо. Оставлю. Будем пробовать дальше. Так, стартер на месте. Пробуем. Ага.
Но без обогатителя, опять же. Ну, будем сейчас проверять на герметичность. Я думаю, что где-то подсос воздуха. Итак, заглушили выпуск, заглушили впуск. Откидываем импульсный канал. Шланг, который идет на топливный насос, вместо него запитываем вакуум-тестером. Ну и начинаем на давление сначала. Ну, как видим, стрелка у нас даже не отклоняется. Где-то происходит утечка воздуха. Вот, сейчас будем пробовать подразбирать и искать эту проблемку. Итак, сейчас подведу телефон. Слышится звук в районе вариатора. Скорее всего, сальник вариатора. Сейчас поднесу туда телефон. Ну и попробую создавать давление, разрежение и послушать. Ну вот, сейчас будем снимать вариатор и смотреть, где там в том районе что шипит. Так, вариатор снят. Здесь вот все забрызгано, в том числе и двигатель. Бензином, с маслом, не пойму. Но суть в том, что сальник здесь целый. Непонятно, откуда-то происходит утечка, либо это картер так собран и соединение картера. Но сейчас получается дую ртом, потому что манометром вообще не получается накачать. Дую ртом, и в какой-то момент оно дуется, потом как что-то заткнет и пойдет создаваться давление. Обратно создашь вакуум в двигателе, опять как будто что-то отскочит и опять дуется свободно наружу. Соответственно, у нас в картере происходит давление разрежения, и тем самым вот это подсос воздуха он и происходит. Ну, короче, буду искать дальше. Буду сейчас попробую пообшикивать его, весь двигатель. Но здесь дело в том, что кожуха вот эти стоят не совсем удачно. Они прикручиваются вместе с коллектором. Их никак не снять, чтобы был чисто блок с цилиндрами. Но, тем не менее, короче, надо вот сейчас либо двигатель вынимать и кунать его в воду, ну, либо просто разбирать. Мне не хотелось бы, потому что сейчас его сразу начнешь разбирать и не увидишь конкретно, откуда происходит утечка. Вот, и поэтому надо сначала убедиться, откуда это происходит. Ну, в общем, сейчас буду искать, дальше покажу. Вскрываю крышку, как бы где-то вот здесь вот под этим металлом, оттуда вроде как и звук идет, и в руку отдает. Вот. Момент ремонта. Двигатель после ремонта. Наверное, камера не передает. Гровер как бы не зажат с шайбой. Они болтаются там. А болт-то затянут. Достаточно туговато идет. То есть тут момент, бля, болтик километровый поставлен. Что вместо того, чтобы зажимать, он упирается в цилиндр. Ну, короче, продолжаю. Дальше выявлю, покажу. Ну, короче, придется вскрывать коллектор. Как бы не получается никак, вот эту, не снимая этой жестянки, увидеть, что там происходит, что там есть. Но суть в том, что вот дуется и здесь в руку отдает, и вот здесь вот в руку отдает. Ну и звук прям идет с этой стороны. Ну, короче, буду уже вскрывать коллектор и жестянку. Так, разобрал. Ну и вот она проблема. У нас полпрокладочки нету. Ну, не то, что полкусочка прокладочки нет. И тут прям все бензином, ну, как он хлестал. Все тут и облито. Интересный момент только, почему он периодически
затыкался, потому как внутри в коллекторе я что-то не вижу тут ничего. Сюда заглянул, тоже ничего не увидел. Ну, вот как раз это все в бензине здесь и есть, что вот этот вот кусочек, угол, вот этот вот, неудобно сейчас. Вот этот уголок как раз сюда и шипело и сбрасывало. Ну, и, соответственно, сейчас почищу и заготовлю новую прокладочку и буду собирать. Дальше опять проверю на герметичность. Ну, так вот. Всегда проверяйте на герметичность до и после сборки, чтобы выявить проблему. И в процессе тому, как я говорю, у меня видео подкреплен, что бывает накалываешься в дефектах деталей. Ну, а тут просто-напросто дефект, я не знаю, как назвать. Или так, халатной сборки, или же еще какой-то момент, не знаю. Но суть в том, что вот, надеюсь, что проблема только в этом. Ну все, продолжаем. Итак, все, поменял прокладки, собрал, коллектор поставил, вот давление накачал. Сейчас стоим, ждем, выжидаем. Как бы все без проблем, пока держит. Сейчас на давление, потом на разрежение. В принципе, уже по времени прошло, падения нету. Вот, для того, чтобы показать, что тут никого не обманываем. Сейчас на разрежение накачаем, будем на разрежение проверять. Рукой не совсем удобно. Фух, объем большой. Этим прибором покачать приходится. Что на давление, что на разрежение. Как бы уже достаточно. Постоит, проверим. Но уже видно, что он не травит, не спускает. Но все равно время сейчас выдержим и проверим. Вот так вот. Ну все, сейчас, если все нормально с герметичностью, собираем и уже регулируем, проверяем, выставляем остальные работы. Ну, это основная проблема и была, скорее всего, из-за подсоса воздуха. Чаще всего так и бывает. Ну, вот так вот. Вариатор не ставим, крышки не ставим. Запустим, физпуск сделаем. А там дальше. Ну, пока обработают цилиндр. Сейчас дальше будем смотреть. Ну что, все собрано. Все стоит. Пробуем. Ну все, работает.